По данным бывших сотрудников Минздрава, жену Ахмеда Погорова Екатерину уволили именно из-за хищений. Можно лишь догадываться, куда уходили деньги. По одной из версий, семейные миллионы были вложены в недвижимость. Торговый центр «Ковчег», по словам местных жителей, открылся в начале 2000-х. И вот что самое любопытное, по некоторым данным, этот дорогостоящий торговый объект принадлежит родственникам Погорова. «Ковчегом» сейчас управляет Идрис Абадиев, но чисто номинально торговый комплекс закрыт из-за нарушения требований пожарной безопасности и разных предписаний. От безответственности владельца страдают простые продавцы. Самое страшное, знаете что? Что вот эти люди ушли, и наши клиенты не знают, где они. То есть они рассосались. Судя по этим документам, 615 метров земли под Ковчегом обошлись Абадиевым в смехотворную сумму в 146 рублей 32 копейки. Как указано в договоре, это 1,3% от кадастровой стоимости участка. Аттракцион невиданной щедрости. Это при том, что на земле в момент продажи стояли магазины. Абадиевы легко могли бы заплатить и больше. Люди не бедные. Их семейное поместье видно за сотни метров. Самый лучший особняк в районе с огромными коваными воротами. Личный заезд у него там, подземный гараж, да? На территории владений Абадиевых так называемая Ингушская башня, скорее всего, новодел. А вообще это памятники культуры, старинные сооружения, которые в средние века служили местным жителям и домом, и наблюдательной вышкой, и защитным барьером от набегов. Здесь же личный парк и надземный переход, соединяющий два дома Абадиевых. Жители этих роскошных особняков проблемы простого народа не волнуют. Чтобы набить кошельки потуже, они и дальше будут продавать опасное топливо, не заботясь о своих сотрудниках и клиентах, заставлять работяг стоять у проржавевших газовых баллонов, которые могут рвануть в любую минуту. Из-за этого же закрыли компанию нефтяного магната Мусы Келлигова. Эти люди будут сдавать в аренду здания, пожар в которых может унести жизни десятков людей. Им позволено покупать землю по 23 копейки за метр. Именно столько заплатили Абадиевы. Они могут экономить на безопасности детей в школах. Такие подозрения сейчас звучат в адрес генерала Погорова. Эти люди могут зарабатывать на единоверцах и не платить налоги. А значит, красть у тех, кому в селах нужны дороги, детские сады и больницы. Ведь поэтому возбудили дело против компании, близкой к муфтию Исе Хамхоеву. А еще они будут владеть недвижимостью на сотни миллионов рублей. За обычных жителей республики эти люди, похоже, переживают лишь на словах. Свой карман ближе. Виталий Кармазин, Владислав Додонов, Александр Зарубов, Сергей Солдатов и Андрей Скробот. Вести. Дежурная часть. Ингушетия.